Продовжуємо годину ще в прямому ефірі каналу Еспресо. Говоримо про антикорупційні закони і про чесність намагань майбутніх депутатів справді боротися з корупцією. Пане Володимире Макеєнко, поясніть в нас дуже багато бажаючих бути депутатами на зарплату 4,800. Ми про це говорили і порізали народним депутатом. Чи справді ці люди будуть потім в парламенті за 4,800 боротися з корупцією, і не брати хабарі за свої голосування? Дійсно, Ми підтримали сьогоднішні законопроекти. Ще у нас є антикорупційне бюро. Бюро до, до речі планується десь 700 чоловік штат цього бюро. Да? Тобто у нас є прокуратура, служба безпеки, Міністерство внутрішніх справ і ще суди 700 чоловік. Тобто скоро не буде кому працювати в реальному секторі. А що стосується боротьби з корупцією, от, от, знаєте, я йшов в вашу студію, не знаю, і правду не можна сказати, і брехати не хочеться. Да? так Верховній Раді, Верховній Раді. От у нас останній час створилася одна група за мир і стабільність. Всі знають розцінки цієї групи. Скільки коштує, щоб стати там, де, до речі, сьогодні. Ну, скажіть, керів... які розцінки люди не знають. До, до речі, сьогодні кер... Керівник, керівник тік сьогодні, сьогодні... Бо, мабуть, мабуть, да, обманули, ну, мабуть, з керівника. Мабуть, мабуть і, не розрахувалися. Чи вже закінчилися ці кошти і так далі. Да. Підходиш до колеги і кажеш, чому ти йдеш на це? А ти знаєш, завтра вибори? Завтра телебачення, газети розцінки. для того, щоб туди зайти були розсінки Ні. до цієї групи чи стати давайте, до кандидатом до практики Слухайте, Там э, такі цифри ходять, що зарплата зовсім не цікава. А Ані за корупцію голосували сьогодні. Э, до речі, шість голосів дали ага, в купили, нет, потім Ди, дали. диче. Шість потім, голосів від групи це і дали. Тобто хто не купив шість у продажній групи за корупцію? Розяшіть тому, тому як пройти передвиборчу кампанію з бюджетом. декілька мільйонів гривень, І при цьому не бути задіяним корупційних схемах. От розкажіть, де початок і кінця, ну, я не знаю. Ви депутат? Да. Я у вас би запитав. Та да, я депутат не перше скликання. Ну, тому, тому ви що, знаєте, ці тому, корупційні що, схеми. да схеми. кожен скликання це росте, росте, росте. Тому що є витрати, не сядеш в машину безкоштовно. її треба заправити. є телебачення, газети, команда. Ми не беремо це... гроші. Да, ясна річ, і ми не даємо. Це ж я однозначно. Дякую. Я... Віталій не міг. Про розцінки дуже цікаво слухачам, коли про гроші йде чотири на місяць. Скільки депутат? Может утримать и одно голосование, например, с группой стабильность»? Я не могу сказать, сколько в этой группе. Я знаю, что ко мне подходили несколько раз, предлагали вступить в эту группу. Но у нас не доходило до этих интимных разговоров. Я как бы не доводил до них, потому что если до них доходить, то дальше ли ты должен идти в прокуратуру или тебя поведут в прокуратуру. Поэтому я говорил, что я себя нормально чувствую позафракційно. А если говорить откровенно, то ситуация очень проста. Любой гражданин нашей страны каждый день еще даже не родившись, уже сталкивается с коррупцией, потому что в роддоме уже надо давать, извините, взятку, чтобы рожать в нормальных условиях. И уже после того, как человек умер, надо на кладбище давать взятку, чтобы там место подобрать, если это кладбище где-то в городе. К сожалению, на сегодняшний день просто принятием одного, двух, пяти законов эта проблема не решится. Это комплексные характер должны быть носить мероприятия. Они должны быть, как сказал мой коллега, там, кнут, пряник. Но я бы сказал, это просто стратегия должна быть. Это должно быть заложено в психологии людей, в их поведении, в менталитете. Я вам такой пример приведу. Вот Польша. Я, кстати, не очень люблю пример Грузии. Все сейчас рассказывают, как в Грузии побороли коррупцию. Нормально когда Соединенные Штаты Америки дали нескольким там, тысячам людей зарплату из своего бюджета, заплатили, ее подняли и ее удерживали несколько лет, но нам никто, нашей армии милиционеров, там где их 300 с лишним тысяч человек, допустим, никто не даст из Америки зарплату или из Германии. Нам ее надо заработать. Страна должна произвести продукт и заработать. Поэтому мне больше нравится пример, например, Польша. Я в 2000 году ехал в Польшу на машине на выставку. Точно так же полицейские из-за дерева там, значит, фиксировали нарушения, только брали, скажем, взятки не как наши сотрудники ГАИ в долларах. А через год они меня остановили, я там не туда повернул, и с улыбкой показали, куда ехать. И так, когда на третий раз уже я задал вопрос, а что произошло? Они говорят, вы что, не знаете, у нас реформа произошла. В чем она заключалась? Год прошел, я вас э, уверяю. Они говорят, очень просто. У нас провели значит, э, реформу следующим образом. Оставили в три раза меньше сотрудников. При этом, если год назад средняя зарплата у нас была ниже в три раза, чем у среднестатистической по стране, то сегодня она у нас в два раза выше. В Грузии похоже. И самое главное, только полякам никто денег не давал. И самое главное, нам дали социальный пакет. Я боюсь потерять свою работу, потому что у меня есть страхование, у меня, у детей. Мне дали служебное Но, жилье. Есть, менталитет поляков а -а -а. не изменился, изменились условия. Измен поменяли поменяли власть, правила игры. Изменила власть, которая, правила извините, игры. Мужество это сделать. Так, давайте быть честными. Есть две коррупции, это очень важно. Есть коррупция от жадности и есть коррупция от нищеты. Коррупция депутатов условно упрощенная, это все-таки коррупция от жадности. Депутаты не бедные. А коррупция врача и учителя это все-таки коррупция от нищеты из-за того, что у них зарплата, на которую не прожить. Коррупция гаишника, видимо, имеет черты и то, и другой. Так вот, бороться с ними нужно по-разному. Это две разные болезни общества, и с ними по-разному нужно бороться. Вы знаете, мы сейчас но смотрите, мы... вот я, я тоже свою, свою, историю расскажу. В Словаччине мы ездили на лыжи и стали біля супермаркету на места для паркования инвалидов. Подошел співробітник полиции и сказал 300 евро штраф. 300 евро в Словаччине, при том, что средняя зарплата в Словаччине десь 600-700 евро. И всего Даїчника цього полісмена, можливо, у нього там тисяча набігає, в нього невелика зарплата. Але хабар 150, Я кажу, давайте домовимося за 150. Він не взяв 150 євро хабаря, уявляєте? Ну, видите, хорошо, что в тюрьму не попали. Ну, вы да? в магазины ну, зашли 50-го, как штраф, Мы да. зашли, да. В мы уже не знаете, мы, мы скатились до обсуждения коррупции в парламенте, она есть, да. И хочу сказать, что и огромные ставки, там они, насколько я понимаю, они вряд ли там за голосование берут, их просто в рабство покупают. Ну, сколько сумма это там, 50 тысяч на месяц не долларов, 100 тысяч на месяц? Ну, вы знаете, то, что называют они между собой, обсуждая, а там же как бы сидят вот через проход от меня, говорят, там, ну, в группе, который Курченко финансировал, там что-то 200, 250 в месяц платят. Тысяч долларов на месяц да, да, есть... зарабатывает. Ну давайте поймем, а что является источником этих денег? Ну наши это рощи то, что это, уплатом, это -то. то, что вынули из карманов, э, по сути дела, граждан. С, с это системно разграбили страну и при этом использовали какие механизмы, механизмы исполнительной власти, да, при режиме Януковича. Но проблема же в чем? что сегодня опять рождаются на бюджете, на государственной собственности те, которые завтра опять начнут скупать фракции, попытаются. Вот в чем проблема. И поэтому, когда мы говорим о коррупции, да, очень важно побороть эту коррупцию и среди э, депутатского корпуса, и э, на бытовом уровне эту коррупцию в роддомах и так далее. Но есть еще мега-коррупция, та, которая сегодня процветает в... Той же ДУСе, в Госуправені ділами, в Кабміні, в міністерствах, в НАКі, в енергоатамі і так далі. Тендерні закупівлі. Перше, електронні прозорі. Це саме головне звідки йдуть такі кошти. І Потім вже з них формуються якісь уже пули для скобків тих чи інших депутатів чи інших проектів і в законах спеціальної ще друзі. Для давайте раму. відео одне подивимося. Борис Німцов інтерв'ю в програмі Врем'я 98 рік з Сергієм Доренко він розмовляв. Тоді ще був першим віце-прем'єром уряду Росії. Це було 16 років тому. Він розповідав, що якщо Росія не переможе корупцію, то вона скотиться до повної азіатщини у своїй владі. Я думаю, що ну напевно в нас теж зараз такі сами вибір через. 16 років. Давайте послушаем у более сам нимцова, что он сказал 16 років в том. Азиатского типа, авторитарный, диктаторский режим, при котором большая часть имущества, власти, собственности и денег находится в руках узкой группы, в России неприемлем. Это нынешний режим, диктаторский. Это то к чему мы идем, если ничего не делать. Стремительно идем, семимильными шагами. Нынешний режим не азиатского типа, не авторитарный, не диктаторский стремительно идет к азиатскому типу, к авторитарному и к диктаторскому. Кто тогда азиат, кто диктатор? Вы знаете, не имеет значения фамилия. Я вам могу назвать фамилии генералов или нынешних губернаторов, или нынешних мэров, которые могли бы исполнить по полной программе роль диктатора. Я могу сказать, что если в течение этих лет, буквально нескольких лет, вот нормальные и понятные правила не будут установлены, если собственность будет за бесценок и приближенным, если деньги бюджетные через приближенные банки будут дальше крутиться, если муниципальное и областное имущество будет также разбазариваться, то тогда безусловно нас ждет то, что вы сейчас процитировали. Виталий Немилостивый, ну не бы все про украину договорили, да, дуже схоже на ситуацию у нас, только часу пришло уже, ого. Ну, вы знаете, еще я бы только добавил к тому, что сказал Борис Немцов, что в то время цена на нефть была там в районе 10-15 долларов за баррель. А ну, сегодня, может 40, Ну, было 10-15 было. Можно проверить. Вот. А сегодня около 90-100. Поэтому больше воровать, что стало и так далее. И так далее. Ну, зачем нам Россия? Мы живем в Украине. Я бы хотел сказать, что все-таки вот президент выборной кампании своей, лозунг 3П, задекларировал, что во власть должны прийти люди порядочные, патриотично настроенные и профессиональные. Вот мне кажется, что нам надо бороться именно за реализацию этих трех пунктов. А с кем бороться? С теми, кто сегодня есть. Ну подождите, если президент э, дал такие обещания. Он президент, у него достаточно серьезные полномочия. На сегодняшний даже день даже Исполнительные органы власти все-таки президент не формирует. Сегодня все-таки Верховная Рада формирует корпус. большинство. Ну, сначала ну, вот смотрите, надо, ну, сначала вот... надо получить поддание от премьер-министра. А сегодня на, на сегодняшний день ну, мы не день... слышали о конфликте при назначении или разных взглядах при назначении, например, губернатора Кировоградской области. Вот не слышали мы. Іли ну, коли назначається, допустимо, ділер корпорації Богдан там, губернатором. Іли із тієї ж корпорації назначається руководитель «Укроборонпрома». Про керівника «Укроборонпрома» і губернатора Керураської області це відома особистість, один з лідерів антимайданок, який тітушок звозив до Києва, поговоримо після нетривалої реклами, вона буде маленько дочекайтеся на експресу.